В доме номер 9 по улице Руденко живут в основном пенсионеры. И их стремление украсить двор своего дома, соблюдать в нем чистоту и порядок, может служить примером для других бердянцев, жильцов многоквартирных домов. Заходишь во двор и глаз радуется. Везде клумбы с цветами, молодые деревца. Но в конце июля на помощь жильцам дома поспешили бердянские коммунальщики профессионализм и исполнительскую дисциплину которых бердянский городоначальник Алексей Бакай постоянно отмечает. Молодцы, просто молодцы. Приятно с вами работать. Вот только жителям дома номер 9 по улице Руденко не до благодарностей. Своей помощью по так называемому омоложению деревьев работники КП «Зеленхоз» довели их до слез, а одну из пенсионерок даже до сердечного приступа. А мы поплатились деревьями, которые мы с детства садили, которые мы обрезали, которые выдержали бурелом. И остались мы голые, как в новостройке. Это, это что такое? Что за беспорядок? Клуба вся цвета Дали Бабушки все плакали. Но это просили, не делайте этого. Они нам сказали. Все Сюда падали, такая красавица сюда. Прямо лес, прямо лес. И не они сделали цветам, цветы в Сука петром воды все лили, поливали цветы, всю эту красоту. Падали прямо на цветы. Мы плачем, а ваны смеются, пиво одну пили. Бог им судья. Обращение в правоохранительные органы ни к чему не привели. Ни милиция, ни прокуратура нарушений закона в действиях коммунальщиков не усмотрели. Порезали вот, вот. Вот, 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 через дорогу, где остановка, срезали, такой пень остался тоже, вот такой пень. Ну что это такое, как, как, так можно? Я писала и милицию, и прокуратуру, никто ничего, обмолаживание. Что это за, кому это надо было омолаживание? Действительно, омоложение деревьев, проводимое Бердянским коммунальным предприятием «Зеленхоз», для любого здравомыслящего человека выглядит более чем странным. Вырезаются молодые здоровые деревья, а вот сухие и аварийные остаются стоять. А отбрезать ветка висит опасного. Ну, вот Ее вот, никто вот. нам не сказали. Ник Значит, кто-то дал поручение это сделать. В управлении Жкх исполкома прозвучала уже иная версия проведения обрезки деревьев в этом дворе. И во всем случившемся обвинили депутата-мажоритарщика по этому избирательному округу Валерия Горлова. Мол, все сделано по его просьбе. ко мне, Людмила Владимировна. Она сказала, что якобы вот по просьбе вашего депутата мы это сделали. Разрешили. Она подписала разрешение, не зная, что подписывает. Я писал ясно и понятно. Прошу выполнить ремонт внутридворового освещения. Смотрим на, на внутридворовое освещение. Вот фонари освещения, вот линия проводами выполнены. И вон можно снять опору, которую я имел в виду, которая падает. А я думала, что вы курсы это. Нет, вот. так это же разные вещи. Ну я понимаю, это чем. И вот деревья в ветках проходят, провода вот проходят. Вот что я имел в виду своим обращением. Да, это компетенция исполкома и компетенция предприятия «Горсвет» и «Зеленхоз». Но по моему обращению здесь ничего не выполнялось. Дальше я комментировать не берусь. Но ведь для чего-то все это безобразие делалось? Для чего? если не для восстановления освещения двора? Ответ очевиден. Достаточно лишь проследить, куда тянутся вновь проложенные провода. Проявлял крестов Кто его разрешил вообще вперед на фасад дома? Никогда тут этого ужаса не было. Посмотрите, перли его все-таки. Потом решили на простец, наискосок. Не надо им лишний обход делать. Зачем лишние столбы тратить? И через меня, вот я живу, вот кабель высотовой прямо протянули туда. Потом пошел в тот магазин, Которую вот это открыла Татьяна Рушановна. Потом в этот магазин, потом в парикмахерскую Я ходила и простеживала. Значит, надо в магазин свет, а мы пострадали. Что это такое? Мы что тут, не люди, взять, покосить, как бурьян, такие великолепные деревья, которые стояли в бурлом. Я хочу сказать вам, как руководителю вашему коллективу, вы являетесь примером образцом исполнительской дисциплины.